Друзі, усім привіт. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в Українській Прем'єр-лізі у сезоні 2014-2015 років 23 травня 2015 рік. В Дніпрі. Дніпро! У себе вдома. На Дніпро арені команда приймає Шахтар донецьк Мір Чілоческо. 3-2. Команда Мирона Маркевича Днепро перемогает. Гулы Матеуса без усата Лучкевича принесли Днепрянам перемогу за Шартердонецк. Дубль оформил Алекс Тейчейра. Давайте, друзья, про все мы с вами будем говорить по порядку. Мирон Маркевич, главный тренер Днепра. Лаштовха в воротах. Ксензе, Сваток, Гуе, Влад, Шахов, Горбунов, Близниченко, Гама, Безуста, Матеус. Так, друзья, стартовая 12-ка Баланюк, Лучкевич и Василий выйдут трешки позднее в Днепрян. Шахтар Донецк, главный тренер команды Мир Челуческу, Канибалоцкий у Дарья Сырна, Сергей кирицов Ярослав Ракицкий, Исмаилий, Фред, Тарас Типаненко, Марлос Бернард, Алексей Шейрата, Александр Гладкий. Це стартового 12 Донечан. Дентини и Усини Танем трешки позднее изявляться в Донецкой команде. А теперь, друзья, давайте говорить про сам поединок между Днепром и Донецким Шахтарем. Взяли, друзья, еще сказать про сам матч, то обе команды очень здорово этот матч распечатали. Друзья, Шахтар Донецк, как ты не этот матч команда с Донецкой распечатает? Э, восьма хвилы на матче. Шахтар Донецк проводит свою атаку команда с «Донецка». Хороша проходить атака. Восьма хвилина матчу. Алекстейшей відкриває рахунку матчі. На восьмій хвилині матчу. Да, на восьмій хвилині забиває Алекс Алік Стейшера. Хороший м'яч забиває Алекс Нар пришвидшується на лівому фланзі Проходить кількох суперників виконує простріл в район. Одесний матропачка Удар, гол! Восьмой гол на Шахтар-Донецк, Открывает команда с Донецка, рахунок у матча 1-0. Шахтар забывая гол. Але Днепре не сдаются. Днепре финалисты Лиги Европы, Дніпряни... Такие взгляды шикарный сезон 14-15 провели, вышли в финал Лиги Европы, взгляды просто это было что-то верно, загали Днепря не атакует, 23 вы на матч атакует Днепря по правому флангу, атака у Днепря а, подача хорошая подача Матеус, удар головой, гол гол 1-1 зривня рахунок Днепряне там был рикошет знаете, друзья что сам подавал, я напоминаю, али была подача с правого фланга, был фрикошет. Ведь футболиста донецкого штаба мяч долетает до с этой головой, пробивает и забивает Матевос. Один на один не ведь до речи капитан Матевос забывая. забивает. был с капитанской повязкой и капитан за ревнию рахунку матча один один. Днепряне не игралось, ведь играется Рахунку матча один 1 один. Рахунку матча один один. Здравствуйте, Близнеченко подавав. Ребята, Близнеченко подавав э, с правого фланга был рикошет вид футболиста Донецкого штыря. И Матеус при говорит 1-1. Да не про не но ничейный результат протримался всего до 4 хвилины. 27 матч, Илсинья. А такое Илсинья. Друзья, была вымышленная замена на 9-й минуте матча. Сбивает с и Потом Дарья Серна получает повреждение, которое меняет икра выполняет шикарный пас на Алексу, Шир, Алексей Алекс Алексей, Шир, выгон, один, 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 Алексей, Шир, Алексей Шир, удар гол. 2-1. Алексей Шир. здобуть рахунок матчу 1-2. Команда з Донецька знову попереду. Ілсіня виконує шикарну передачу на Алікса Дейжиро. Алікс Дейжиро виходить 1-1 з вратарем. І перве в дальній кут забиває гол Алікс Дейжиро. 27 -ма хвилина матчу. Шахтар Донецьк виходить вперед у матчі. Зовнішньої сторони степи, до речі, друзі, Ілсіні. выводит Алекса Тейшера 1 на 1 с Артарем Алекса Алекс Тейшера проиграет. В этот раз не прям. Сила матч был довольно-таки ревный, да Шартар больше мячем а владел, э? не прям. И я, друзья, хочу сказать, что не прям не больше были повороты, да не еще до ничья не. было больше моментов. Ну и в конце концов, друзья, 8 на 64-х волы на матче. Короче, друзья, провелось у Штаря Донецка момент на 57 хвилин матче. По любому прошла у Штаря атака. Хорошая атака у Шатаря Вы, вы малёваете. Там, короче, у був Ишерича буф-момент. подача, гладкий! Не забывай, Александр гладкий. С близкой позиции пробывает Александр гладкий. але вратарь Донеприан просто какой-то... Кусь... Показав наимовернейшую реакцию. Вертував Днепрян, ведь пропущенного мяча. 64-й иглой на матч. У 64-й иглой матч. Утро разве что, много пятов. Пропущенный Андрей Пятов, Каба... а не Каннибаловский. Да, не Андрей Пятов, а Каннибаловский. Каннибаловский вытягивает удар футболиста Днепрян. А Днеприя, на пологлого атакует. Финалисты Лиги Европы. Який взагалі проводив неймовірний сезон. 64 на матч. Кутовий з правого фланга. Кутовий це завжди шанс. Близнеченка. На правом фланге подає Кутовий. Близнеченка. Встановлює м'яч. Подача. Хорошая подача. Біату Гол. 2-2. Роман. Безус, выпариджая всех на ближней стите, пробывая роман, Безус, тазовая гол, 2-2, стырок у и матч был душ очень и в Днепре были моменты, и в донецкого ваше даря, были моменты, привелся Гарма, ударил Синяя, Коли вратарь да не прям в груші, пригодится момент на че чтобы все б не момент в Донецку ждаря простріл не вдається прострелить та ел синие к дуже хороша у штереда нецка. Матч довольно-таки буфривный. фривный. на друзья. Весим из матч. Развязка в Днепре. Развязка. Гамма. Гамма. Э, дуже здорово. Гамма. Проходите левым флангом. Гамма. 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 Прострел. Удар. Гол. Гол. Днепро. Гол. Днепро. 3-2. 3-2. Стоит рахунок на Днепрян Лучкевич, представляя ногу и забывая гол. А какой же невероятный проход сделал гамма, накрутил э -э двух футболистов. -штыря на замасе показал, что, знаете, сейчас справа подаст, да, а, сам под левую как раз сместился Гамма и прострелил, обманул, да, обманул так Гамма, вот, Лучкевич 3-2 делает счет, Днепро, побеждает э, Шахтер Донецк за рахунком 3-2. Причем, что там не прям еще были моменты на контратаке, чтобы взагалить в четвертый мяч забиваты. Путин там еще Ярослав Ракицкий <laughs> отримает червоную картку, да, на 90 плюс 4 х Ярослав Ракицкий э, на эмоциях, да, вот, получает вторую желтую карточку на эмоциях и, соответственно, оставляет Донецк в меньшинстве. Ярослав Ракицкий э, получает... Э, вторую желтую карточку. Днепро побеждает Шахтер Донецк 23 травня 2015 года со счетом 3-2. Днепря не примагает Шахтер Донецк. Это по статистике 59 пропущений на 59, 44 на 56 владение чем? правого донецкого шахтаря, но ну, по ударах при всем же таки Була перевага в Дніпрян. 16-9, 9, да, смотрите, 16 ударов у Дніпрян, 9 ударів в площину. Штаря Донецька, 9 ударов за матч, 6 ударов в площину. З Ктуми 5-2, перевага Дніпрян. Тобто володіння більше было и у Шахтаря, але ударів в поворотах, ударів в площину и кутовых було більше в Дніпра. І я вважаю, друзі, що Дніпро Мирона Маркевича по обігрує Шахтар Донецк, Мірчі Лучевську. Я вважаю, що Дніпряни на ту перемогу Награли Про Донецкого Штаря. Друзья, команды будут соседами в турнире таблицы. Бачим в таблицы чемпионата Украины 14-15. Динамо Киев чемпион Украины 66 очков. Шахтар Донецк друга позиция 56 очков. Днепро третья позиция 54 очка. Днепряны забираете бронзу. Но Донечане забирает Срибло. Того чемпионата Украины. Взгляд, знаете, друзья, что можно сказать по Днепро? Друзья, Днепро выйдет в финал Лиги Европы. В основном 14-15. И взгляд, вот команда, да, Мирон Маркевича. Э, просто неимоверная команда Днепро. Неимоверная команда Шахтар Донецк. Друзья, я вам хочу побажать все на икраще. Друзья, бажаю вам добра, наиглонный будь счастливыми людьми, бережите наиглонный себе, усім до бач, всем пока.